Привет всем. У меня кашель. Скоро уже месяц. Кашель сухой и откашливается тяжело. Мне подсказали простой оригинальный рецепт, от которого мне лично стало легче откашливаться. Ингредиенты всего два. Это боржоми и молоко. Ну и как же это лекарство, собственно, приготовляется? Мне, в общем, говорили, что питье это ужасно на вкус. Ничего подобного я не нашел. Значит, берем коречек, наливаем буквально грамм 50 молока. Буквально. Можно больше, может меньше, как получится. И подогреваем, но не кипятим. Некоторые не любят, ну как, собственно, и я, пенку в молоке. Тут таких проблем не возникает, потому что не кипятится молоко. На вкус, конечно, ну скажем так, не самое приятное, но и не отвратительное питье. Открываем боржом. Боржом не вливаем в коречек. Молоко уже подогрелось. Наливаем. Газ можно выключить. И вливаем боржому столько же, сколько, собственно, и молока. И выпиваем. Не противное питье на вкус. Ничего такого ужасного. Просто какой-то теплый боржомчик. И буквально, ну где-нибудь минут через 10-15 сухой кашель размягчается.